С новым наступившим 2025 годом всех. Счастья, здоровья, всего самого-самого доброго. Касик всю ночь гулял, до 4 утра не спал. Засыпал ребенок, поэтому тоже дрыхнет рядышком. Вот моя лапочка обмаялся за ночь. Скоро бабушка придет, или мы к ней поедем, так что у нас сегодня еще одни гости. Всем отличного настроения. Как вы думаете, кто храпит рядом? Правильно, любимый. Ох, гуленок всю новогоднюю ночь гулял. Тусил с нами тут. Деловой, сейчас спит вместе. Эх, тяжело утро после встречи Нового года. Кому нравились храпушечки? Вот такие храпушечки сейчас рядом. Я, наверное, сейчас сама сниму с ним. Это очень приятные храпушечки. Это ж надо так наотмечаться. Вот такое утро 1 января. Кто такой же? Ставим лайки. Мужичок. Храпульчик. К нам пришла бабушка и передала Касе вот такие подарочки. Вот подарок твой, вот подарки. Вот твои подарки. Ну, надо открывать, идем. Ну, идем. Садись тогда уже. Давай, кидай мячик. И внучкам там тоже подарочки. Ой, а Кася тут. Ой, нюхал. Ой, как вкусненько. Ой, вкусненько. Садись. Сейчас дам. Ну, Дед Мороз тебе, видишь, что принес? Только тихонечко, тихонечко. Все, молодец. Все.
Все, доволен, счастлив. Все, на свое место, да? Нет? Не знает, куда. Сейчас будет дразниться. Сейчас будет под елку, правильно. Вот самое то. Елочка красивая. Да. Все, сейчас столик сделаем. Это должно выглядеть вот так, как я поняла. Кася, а что ты тут наделала? Ах ты варвар! Ах ты варвар! Что ты порвал уже, а? Вот такая штука у меня теперь есть. Да что за это такое, любимый? Куда ты лег? Куда ты улегся? Хвостом виляет, не видно в телефоне. Он лег на свою уточку. Вот, на любимую уточку. Косенька, ты там уточка, да? Ой, какая у тебя уточка. Это же надо, так понравилась утка ему. Вот, спасибо Деду Морозу, да? Ой, какая классная утка. Ай, какая классная. Ай, воображает теперь. А мы смотрим Гарри Поттера. А Касенька тут с уткой. Что это, пищит? Ой, как пищит. Ой, шмакает. Ее тут шмакает. Ну, вот так вот. У Каси тоже исполнилась мечта, да, Кася? Ай, какая красота. Ай, утка какая у тебя. Ай, игрушечка. Что это за уточка? А что у вас на носу? Что у вас на носу? Новый год? Утка? Утка на носу, да? Чудик. Ай, какая уточка. Вот классную уточку принес Дед Мороз. Ого, запищала. Ну-ка, ну-ка, как ты это сделал? Что такое? Ох, это утка. Шмакалка. Оп. Ты что, уснул? Точно уснул. С уткой уснул, с уточкой. Ой, какая уточка у него. Ой, какая. Так, у нас сегодня такое настроение. То играем, то спим. То такое. Бесит, да, Кася? Бесит утка. Далек. Я нашла свой циферблат. Тебе надо запчасти добывать.